В Ленинграде. Мы в детстве пили воду из-под крана. Так Невская вода была чиста. И шли без мамы в школу утром рано. И подметалась дворником листва вдоль переулков допоздна гуляли. Звенели детским смехом все дворы в открытом настежь и сыром подвале. Не жили ни бомжи, ни комары. Сегодняшних детей немного жалко. Включаю телевизор и опять стрельба, крушение, мусорная свалка и пошлости потока не унять. Мой Ленинград, всегда тобой гордилась, что пред тобой другие города. Сегодня мне под утро вновь приснилось, чиста, как прежде, мерзко.